В конференц-зале «Атриум Виктория» собрались представители молодежи из районов республики, которых, по их словам, объединяет общая идея и мировоззрение. Как заявили участники, главная цель встречи – это быть услышанными. Встреча больше связана с тем, что молодежь, к сожалению, не видят, не замечают, не обращают внимания. И, наверное, считают, что молодежь пока должна чего-то ждать, должна ждать своей очереди. И вот именно с этим многие не согласны, особенно подрастающее поколение, которое получило образование и в Абхазии, и за ее пределами. Видимо, пришло время, что молодежь хочет о себе сказать. Выступавшие отмечали проблемы, обострившиеся на фоне политического и экономического кризиса в республике. В частности, речь шла о криминогенной обстановке, о социальном расслоении общества, низком уровне жизни населения, безработице. Хочу обратить ваше внимание на вопрос национального единства в нашей стране. В моих жилах течет кровь абхазского и армянского народа. Считаю, что единство национальности во главе с абхазским народом является непоколебимой основой нашего государства. В нашем обществе не должно быть людей первого или второго сорта. Мы должны построить общество равных и свободных людей. Мы предлагаем сфокусировать наше внимание от политической плоскости в плоскость идей, образования, культуры и в плоскость борьбы, в плоскость соревнования на экономические темы. В политике же призываем к сотрудничеству, насколько это возможно. Все выступавшие на встрече говорили об одном – объединении, что наступил момент, когда необходимо, отбросив все разногласия и обиды, выработать общую концепцию по выходу из сложной общественно-политической и социально-экономической ситуации. Сегодня мы стали перед серьезными вызовами, которые требуют реформ всех отраслей. И только тогда мы сможем построить действительно стабильное, сильное, независимое государство. Народ Республики Абхазия всегда проявлял умение находить верные решения в самые сложные периоды своего развития. В связи со сложившейся в стране напряженной общественно-политической обстановкой нам необходимо объединиться во благо будущей Абхазии. А будущее Абхазии – это мы с вами. Это каждый, кто не только хочет, чтобы Абхазия процветала, но еще и что-то делает. У нас вот выборы. Обращаешь внимание, на выборы идут, как будто на похороны идут. Ты за кого? Я за того. О, ты что, ты мой враг, блин. Ну сколько это можно, а? Кто от этого страдает больше всего? Определенные политики занимают свои кресла, сидят, у них все нормально, а страдает простой народ. Мы должны уважать нашу культуру, нашу республику. И не должны никого бояться. А у нас враг получается, врагов нету, мы сами враждуем между собой. Что случилось? Надо с друг другом объединяться, с молодежи начнем пример. И дай Бог Республике Абхазии благополучия. Выражая беспокойство по поводу разобщенности и раскола общества, а также предстоящими выборами президента, участники встречи призвали все политические силы Абхазии объединиться ради укрепления и развития нашего государства. Мы призываем кандидатов на пост президента Республики Абхазия вести предвыборную борьбу исключительно законными методами, используя конституционные способы решения любых возникающих противоречий. Убеждены, что получивший доверие большинства избирателей президент Республики Абхазия в своей работе будет руководствоваться исключительно нормами закона в соответствии с Конституцией и волей народа Республики Абхазия. Мы призываем всех граждан Республики Абхазия прийти 22 марта на избирательные участки и проголосовать за единство, закон и развитие. Участники встречи обратились к депутатам парламента с просьбой принять закон о государственной гражданской службе, который будет регулировать профессиональную деятельность в органах исполнительной, законодательной и судебной власти, способствовать разработке соответствующих квалификационных требований, созданию механизма отбора специалистов в соответствии с конкурсным отбором и номенклатурой кадрового резерва органов власти Республики Абхазия. Кроме того, по итогам встречи было создано общественное движение молодежи. Алика Трапшин, Алексей Агухава, Томас Чиковани, Абхазское телевидение.